не видно, папа. Так нельзя смотреть в кино. Вы, товарищ, сядьте на пол. Вам, товарищ, все равно. А, да, я сейчас. Самый главный великан, да, это да. Дом 8/1 у застава Ильича поселился гражданин по прозванию Каланча. Thank you.
Завтра выходной. Кто идет гулять со мной? Все мы любим дядю Степу, уважаем дядю Степу. Будешь другом всех дворов. Дядя Степа, будь здоров! Thank you.
интереснее и легче, казалось, идти. Поем нам веселая песня, поможет в далеком пути. Поля, милые, нам весело идти. Интересно. Вокзала до вокзала сделал рейсов я немало и готов идти на спор. Это новый семафор. Здесь дождями путь размыт. Вам крушение грозит. Я нарочно поднял руку, показать, что путь закрыт. На железную дорогу мы вас просим поступить. Мы вас будем, дядя Степа, уважать, ценить, любить. Мы вас просим. Мы вас просим дать ответ. Соглашайся, дядя Степа! Нет! Я во флот служить пойду. Там я тоже подойду. И носить на бескозырке буду красную звезду. Thank you.